Усадьба Муромцева с великолепным парком, храмом, хозяйственными службами в получасе езды от Владимира. Если бы в 2013-м она не отошла Владимиру Суздальскому музею-заповеднику, то сейчас вместо этого шато в стиле эклектики мы наблюдали бы руины. Крыша текла, люди проникали внутрь, выламывали стен кирпичи с инициалами хозяина усадьбы Владимира Храповицкого и продавали как сувениры по 1000 рублей за штуку. Музей обновил кровлю, заделал оконные проемы, установил круглосуточную охрану. Расчищен парк, сохранивший остатки былого великолепия. Деятельный директор заповедника Светлана Мельникова, принимая усадьбу и разрабатывая проект ее использования, внезапно получила информацию, которую рассматривает как доброе предзнаменование. Из европейского Висбадена сообщили, что на русском кладбище найдена могила Владимира Храповицкого. Музей решил установить на ней памятник. Стало понятно, о чем будет рассказывать экспозиция в усадьбе. В случае, конечно, если музею-заповеднику помогут с реставрацией. А это 500 миллиарда рублей. Тема этого использования для нас совершенно понятна и однозначная. Хозяин этой усадьбы – предводитель Владимирского дворянства. И он разделил судьбу многих и многих русских, которые не по своей воле покинули страну вот в начале 20 века. И нам показалось очень важным собрать материалы так называемой страницы Владимирской эмиграции. А это оказались удивительные страницы. Здесь такие имена, как Зворыкин, Шульгин и многие-многие другие. Выйдя в отставку, гусарский полковник Владимир Семенович Храповицкий за небольшой период времени построил усадьбу. Конец 19 века – это было время экономического подъема в России. Это родная плитка метлавская. Такие же маленькие фрагменты остались в ванной комнате. Даже метлавской плиткой были выложены конюшни. Усадьба получилась и для услады хозяев и их гостей, и промышленная. Храповицкий и был прекрасный образец созидателя. У него свой кирпичный завод, стекольный, и лесопилка, и скотный двор, и все технические новшества эпохи. Надежда Сычева пришла сюда работать неспроста. Ее прадед Иван Вилков выбился из крестьян, работал в усадьбе механиком, отвечал за всевозможные машины, электростанцию. После революции, когда Храповицкие эмигрировали, остался здесь работать. Сохранял все, что мог, до смерти в 1937-м. А находимся с вами на территории хозяйственного двора усадьбы Владимира Семеновича Храповицкого. В усадьбе на передовом уровне было сельское хозяйство. Здесь находился скотный двор, где содержался крупный рогатый скот. Было порядка 150 голов. Был свой маленький молочный завод. Делали даже свое масло. Оно называлось чухонское, очень высокого качества. Было много птицы разных видов и пород. И свой инкубатор. После национализации усадьбы часть убранства отошла музею. Некоторые предметы растащили местные жители, но позже что-то удалось вернуть. Сейчас вещи, которые Храповицкий привозил из путешествий, на постоянной экспозиции музея. Мебель, живопись, вазы. В усадьбе был и рыцарский зал с коллекцией оружия от поставщика высочайшего двора Ивана Эберта. Усадебный парк занимал 40 гектаров. Сейчас он сократился в 4 раза. В усадебном парке сочетались элементы английского пейзажного, французского, регулярного и итальянского садов. В этой части, например, от усадебного дома к искусственно вырытым прудам шли каскады. Сейчас они превратились в углубление, заросшей травой. Вход в усадебный парк бесплатный. В тенистых липовых аллеях всегда много посетителей. О восстановлении парка музей-заповедник пока не мечтает. Главное – усадебный дом. Чем дольше он стоит без жизни, тем хуже. Зинаида Курбатова, Сергей Давгаль, Андрей Бараухин. Вести.